Так, ребята, вот вернулись с работы, зашли в магазин. Ничего на вечер приготовить не успела, поэтому взяли вот в Аразе вот такие вот пельмени отборные. Сибирская коллекция. Взяла Орхана в школу Гогал. Вот такой вот. Кстати, свежий, несмотря на то, что сейчас вечер, видимо, они заново повторно выпекали. Липтон Намик себе взял. Потом взяла кошкам жидкий корм, они уже съели. И взяла картошку. В принципе, все, ребята. Вот что хотела сказать про пельмени. Вот сейчас откроем, посмотрим, буду варить. Скажу вам, как они. Потому что обычно я пельмени покупные не покупаю. Я готовлю их сама. Потому что мы не очень любим вот такие пельмени. Потому что если сравниваешь их с домашними, домашние намного вкуснее. Конечно, здесь мясо, я не знаю, даже мяса, наверное, нету. Хотя вот можно по составу посмотреть, что там. Вот. Говядина, мясо куриное, свинина, вода питьевая, лук репчатый свежий, лук репчатый жареный, растительная клетчатка, молоко сухое, перец белый. Ну, в принципе, состав нормальный. Здесь есть мясо, но, честно говоря, не знаю. В общем, отварю, посмотрим. Когда буду пробовать, скажу вам, как они. Такие вот они, ребята, пельмешечки. Конечно, аккуратно. Не сравнишь с домашними, да? Домашние бывают такие немножко кривенькие. А здесь прям такие прям, как на подбор. Ребятки, вот отварились пельмешки. Они такие вот хорошие, не разварились. Я одну попробовала, уже очень мне понравилось. Правда, вкусные. Не ожидала я. Сейчас вот сметану доложу. Намик любит со сметаной. Я не люблю со сметаной. Я буду так, жиденько. Кто-то любит с жидкостью, кто-то без. Вот я люблю с жидкостью, Намик любит без жидкости. Ну, какова красота, ребята, какова грация. Какая же красивая кошка. Мисс грациозность, ну правда. Всегда очень красиво, статно лежит.
Да, Амандочка? Ты моя девочка. Красотка. Одним словом. Про позу Аманды можно целый фильм снять. Но представители СМИ, как видите, уже начали прибывать в лабораторию реактивных Да, Аманда. Мы все волнуемся перед Ребята, всем привет, мои хорошие. Еще магазин Super Toys, он где-то должен быть здесь. Мы на Генджелике. Иду покупать такой LED-камин. Мой испортился. Сейчас в поисках ищем подходящий. Вы знаете где? Мы спускаемся в сторону Гейдар Алиева центра. Вот по этому переулку. Во, разве уже елочки стоят? У нас тоже елочки стоят везде. Кошка вылетела из магазина. Наверное, наелась и вылетела. На улице достаточно-таки прохладно. Пепко. Сколько у нас О, пальм? Пепко, смотри. Магазин. Как хорошо станички стоят. Пальмы. Сколько, ну, ой, какое дерево интересное. Да, симпатичная, да? Такие, да, вон пальмы, посмотри, какие огромные. Я же говорю, да, они же дорогие, эти пальмы. Да, а здесь еще какой-то ресторан, Бугур. Бугур, да. Посмотри по твоему указателю. Да, Вдоль, интересные. вдоль этого, посмотри, идем, сколько пальм. Одна пальма 300-400 баксов. Красивые, красиво. Красиво здесь, уютно, да? И сразу как уютно, И да? вот здесь вот сидишь, можно. Мгм. Видишь, у них эти калориферы стоят, да, обогреватели. Ага. Думаю, они, наверное, если ты сидишь за столиком, они тебе Кажется, мы заблудились. Что я железного человека нашла? Ребят, мы уже к Гейдар Алиева подошли. Меркязу. Сейчас я посмотрю, где этот Тойс. Не могу найти. Не нашли мы его. Сейчас вот вызвали такси. Поедем на такси. Где-то здесь не можем найти. Да, спасибо. Ребята, посмотрите, какие новогодние елки красивые. Мы сейчас купили камин здесь. Номик носит, да. Номик на меня одевает. 399 Голову смотришь, что ли? железного человека. Будешь железным человеком. Елочки такие классные, ребята. Красивые. Особенно мне понравились. Посмотри. Ну хватит, да. Какая романтика. Издевается надо мной. Это надо Урхану купить. Сколько он стоит? 300 с чем-то? Пока, вот. Пока. Номик купил мне. Какой 135 он? Ребят, я здесь Super Toys. В общем, купили ему камин. Пока, пока. Так понравились. Елочки здесь такие красивые. В общем, мне понравились. Симпатичные такие вот. Классные, да? Такие здесь вот. Как будто снежок. Очень красивые. Вот. Очень симпатичный, стоит 299 манат. Классный такой. Как будто внутри снежочек, а, ребят? Так красиво. И здесь вот такая композиция, да, симпотная. Такие елочки. Вот эти фонарики разные. Есть 106, 155. Есть разные они. Симпатичные такие. Елочки здесь разные тоже. В зависимости от сантиметров зависит и цена. Вот эта елка 319 манат. Вот это Дед Мороз 329 большой. Еще есть такие вот Дед Морозики тоже симпатичные. Вот такой на санях стоит 10,50. Это даже не сани, ребят, это кресло-качалка. Хотя нет, 10,50 эту елочку стоит, ребят, вот эта маленькая. А он стоит 15. Симпатичный очень. Здесь вот такие вот интересные, красивые такие по 7 манат. Такие очень красивые игрушки. Классные. Очень много интересного всего, ребята. Очень много интересного. Все снимать уже не буду. Щелкунчики вот такие вот красивые. Вот такой вот дедушка. Тоже красивые композиции. Разные, ребят. Симпатичные.
Ну хорошо, буду же выходить, ребята. Увидимся дома, покажу, что купила. Ребята, вот, смотрите, в Гейдар Олива Меркес, и там слева супер тойс находится. Я забыла вам его подснять. А вот там на углу. Что, вот мы доехали до дома. Сейчас сделаю распаковочку. Вот такой вот, ребята, камин. LED-камин, то есть он не греет, не обогревает, он просто такой чисто декоративный. Размер у него 55 на 13 и на 40 сантиметров в ширину. Значит, стоил он 90 манат, но 89 манат обошлось. 89 манат там в цене играла почему-то. Вот. Здесь изображен черный, но я взяла в другом цвете. Я надеюсь, он в портал мы измеряли. Я надеюсь, он туда пролезет. Сейчас вытащу, посмотрим. То, что изначально хотела брать, он мне не понравился. За 40 манат был вообще очень микроскопический. Такое ощущение, что он вообще был игрушечный. Так, сейчас. Аманда, отойди, была. Так. Все. Сейчас. Так. Нет, мы с Орханом измерили по внутренней части, было 60. Так и есть. Так, Аманда решила залезть вместо камина туда. Орхан, разбирайся с Амандой сам. Так. Наш сюрприз. Там есть где дышать у нее, дурочка. Смотри, если захочет выйти, открой ее. Так, значит, вот такой камин, ребята. Сейчас я вам покажу. Вот такой в классическом стиле. Вот такой. Сейчас я его туда в портал уже положу и подключу. Вот, ребята, прям идеально он туда зашел. Прям имитация огня такая хорошая. Понравился мне. И не шумит. Такой классический. В классическом стиле выполнен. Симпатично очень.